Дамы и господа, всех приветствую. Беленицкий, курс второй. Эта лекция идет по специальной ссылке. Итак, мы с вами говорили о загадывании желаний. И я хочу познакомить вас с тем, что называется вообще-то априорная информация. То есть то, что было в начале, то, что должно быть известно всем, но не всегда это все изучается перед тем, как желание в принципе загадывается, потому что почему-то считается, что тема избитая, всем знакомая, т.д. т.п. Да. Так вот, априорная информация перед тем, как, например, проводится какой-то эксперимент, там с чем-то собирается та информация, которая известна в рамках этого вопроса, и та информация, которая может быть теоретически использована. Например, там, я знаю, какой металл лучше всего подойдет для того, чтобы сделать ножик, для разрезки мяса, чтобы его не нужно было часто затачивать там, и так далее. Для этого нужна какая-то сталь. Какую мы сталь выбираем? Эта сталь должна быть легированная, эта сталь должна включать в себя хром ванадий или молибден или что-то там еще. То есть и мы начинаем экспериментальным путем создавать разные ножики и смотреть, как они используются в работе. Априорная информация – это любой материал из патентного бюро, какие ножики, какие материалы для стали уже запатентованы, то есть что люди делали раньше до нас. Конечно, многие счастливые истории находятся за 7 печатями, и поэтому есть люди умные, а есть люди рассказывающие, да. Поэтому есть классические тексты, известные с давних-давних времен, о загадывании и исполнении желаний, там цветик-семицветик, волшебник изумрудного города. Главное отличие во всех этих сказках. Первая часть. Никогда и нигде, ни в одной сказке мира нету такого сюжета, что герой жует эту бумажку, на которой написано желание, запивает шампанским. Обычно во всех сказках, во всех историях сюжет строится на посредниках. То есть предполагается, что тот, который загадывает, он ищет посредника, усилитель какой-то, механизм, какое-то знание, с помощью его можно это желание реализовать. Это может быть ритуальная часть, это может быть выпрашивание у кого-то, это может быть подключение желания под какую-то силу. Давайте мы по чуть-чуть это все разберем, потому как есть различные способы выполнения желаний. И когда вы загадываете желание, мы нигде не оговаривали, каким именно путем это желание должно быть использовано, исполнено. Конечно, слушайте, если вы хотите новый штатив для фотоаппарата, зашли на Amazon, заплатили 15, 20, 30 долларов и исполнили свое желание. Мы не об этом разговариваем. Давайте начнем с двух вещей. С одной стороны у нас известная всем поэма Пушкина Александра Сергеевича «Руслан и Людмила». Из этой поэмы мы, конечно, посмотрим чуть-чуть, очень так осторожно весь сюжет, но в принципе нас интересует тот добрый волшебник, добрый, да, который он фин. И он влюбился в Наину. И он добивался Наины. Она ему сказала: герой, я не люблю тебя. Потом он еще как-то ее добивался. И в итоге он нашел какую-то формулу магическую. И она в него влюбилась. Но у него ушла на это вся его жизнь.
То есть он добивался одной единственной женщины всю свою жизнь. При этом он не ухаживал обычным путем, но она его не любила, он ей не нравился, в принципе. И вот когда она его полюбила, он прошел колоссальный путь, он стал колдуном, причем достаточно сильным, раз он потом живую и мертвую воду раздобыл. То есть мало того, что он знал, где брать, он еще знал, как транспортировать, ну и оживил как бы главного героя Руслана, потому что та же самая Наина, она начала козни строить этому колдуну Фину и подговорила, ладно, не буду. Но и Наина тоже стала волшебницей такой прикольной. Да, и вот когда она вдруг почувствовала в своем сердце любовь к этому волшебнику, который мелькнул там где-то в ее юности, и она к нему примчалась, и он, когда на нее глянул, чуть в обморок не упал, потому что он-то любил в своем воображении юное создание невинное, а явилась такая бабулечка, которая вся ссохшаяся и превратилась, стала колдуньей-ведьмой. Поэтому, как бы, be careful what you wish for, остерегайтесь своих желаний, с одной стороны, но с другой стороны, у вас было 3 пунктика, да, что у каждого желания есть какое-то ограничение, да, мы с вами про это говорили. То есть ограничение, понимание последствий и настройка должна быть правильная. Вот тут что было нарушено в желании с Наиной, понимание последствий, то есть он не глянул в паспорт, сколько времени уже он любил одну и ту же женщину. Ну, естественно, все сюжеты, они пересекаются одно с другим, и один сюжет дает как бы тему другому автору. Если вы посмотрите фильм «Формула любви», то это как раз вот то же самое, только Финн нашел эту формулу любви, и на расстоянии Наина в него влюбилась. Ну, а по фильму «Формула любви», по самому фильму, там как раз и было показано, как случается любовь, и там была показана формула любви. Но, к сожалению, маг и чародей и волшебник из фильма «Формула любви» эту не увидел. Не увидел ни саму формулу, не увидел результат, тем более, что одна девушка за ним все время сохла давным-давно, и она ради него готова была сделать все, что угодно, и голяком бегать, оживляться как статуя и так далее. Но он это не хотел замечать, он хотел другую формулу любви создать. Поэтому тематика не новая. Вопрос в том, что любые сказки, любые истории, герой сидит на печке, да, и потом у него появляется желание, и это желание заставляет его каким-то образом выйти из зоны комфорта и что-то начинать делать, с одной стороны. С другой стороны, тот, у кого есть желание, начинает искать посредника. И если мы начали как раз с Руслана и Людмилы именно потому, что Финн, у него не было посредника, он совершенствовал именно свое мастерство. Поэтому мне не хочется, чтобы вы занимались одним желанием как бы 300 лет, вот, всю свою сознательную жизнь, пока скафандр не умрет. Лучше к этому относиться как бы по закону легкости, да-да, нет-нет, получилось, не получилось. Но один из секретов, чтобы получалось, если желание какое-то не получается, вам нужно посчитать как бы какой-то объем этого желания, условно говоря, разделить его пополам или вообще на 10 частей. И создать такое желание, которое по вероятности своего выполнения
оно, ну, чуть ли не случается с вами там раз в неделю или раз в 3 дня, и вы пытаетесь вот это вот приблизить. Но априорная информация, нужно как бы подумать, откуда все идет и откуда ноги растут. Что интересно, в этой же повести, не повести, а поэме Руслан и Людмила, там был такой герой Ратмир, да, по-моему, Ратмир. И потому что вместе с Русланом там еще 3 претендента, которые пошли как бы освобождать Людмилу. Интересный вопрос, конечно, в том, но почему же так случилось, что вот вдруг Людмилу похитили, и похитили в день ее свадьбы, могли бы и раньше это все сделать. Ну, и там описывается Пушкиным каким-то образом еще другие 3 претендента, но вот Ратмир, который был, он нашел замок с девами. И там и остался в этом замке. Он понял, что Людмила, собственно говоря, ему не нужна. Здесь уже все есть и все рядом. Зачем куда-то бегать? Тот, который Фарлав, по-моему, его звали, ему, в принципе, это было неинтересно. Ему неинтересны были приключения. Ну и там был, по-моему, еще Рогдай один такой. Вот этот Рогдай хотел как бы уничтожить Руслана. Ну, как бы не на того напал, и как бы не удалось ему. Да. Вот это вот такая сказка о желаниях. И желания, естественно, были у волшебника Черноморя. И Черномор, он каким-то образом добивался, вот все, чего он хотел, он добивался, но у него был магический инструмент – борода. Естественно, не только у Черномора была борода. Я думаю, что тот, который написал сказку про Вольку и старика Хоттабыча, он был воодушевлен идеей Пушкина и Черномора, и Хоттабыч использовал бороду путем выдергивания волосков. Естественно, каждый волосок – это боль какая-то, а боль – это импульс энергетический, который нервная система отправляет там куда-то, да, то есть это выдергивание волосков из бороды с загадыванием, из волшебной бороды, с загадыванием желания, это был путь такой пробуждения какой-то магической силы. Вот в этом было все. То есть разные пути накачивания энергии, создавания такой энергетической подушки для того, чтобы желание реализовалось. Ну, например, про старика Хоттабыча, он дергал себя за волосы, и этот нервный импульс болевой, он каким-то образом накладывал, заворачивал в него желание, и этого импульса, в принципе, ну, по сказке хватало. Да. Кстати, Руслан и Людмила, этот Ратмир, он в итоге женился на ком-то там из этого дворца с девами, и воинское искусство он оставил, Ратмир, и стал рыбаком. То есть тут как бы очень сложная вот такая часть, потому что рыбак, ну, шудра это бездельник, разнорабочий, который как бы у него в принципе профессии никакой нет. А рыбак это уже вайщя, то есть рыбак, он может свою лодку иметь, шаланду, которая обычно полная кефали, и вот, и зовут рыбака, как всегда, Костя, да, вот. Но у того же самого рыбака, у него может быть 10 лодок, которые он сдает в аренду другим рыбакам, и они привозят в эту кефаль уже, и он имеет с каждой лодки свой процент, то есть не свой процент, а свою долю рыбы, потому что у кого-то лодок нет, вот он им дал лодку, они вышли и поймали, и поэтому за лодку они ему каждый раз должны, лодку они должны вернуть,
И потом, когда им опять надо, они опять берут лодку, потом возвращают лодку и часть рыбы, а эту рыбу он уже сам продает. То есть разные вайшаны это те, которые сами занимаются превращением товара в деньги. А шудра это тот, который боится этим заниматься, то есть он может создавать какую-то продукцию, но в принципе он безответственный такой. То есть как только появляется ответственность, у человека уже мысль выстраивается, что он сам может что-то продать. Ну и, естественно, навык продажи начинается с чего? С базара. То есть начальный навык – это выход на базар, там есть разные места стоят по-разному и так далее. Так, дальше. Есть целый ряд сказок очень интересных, где исполнитель желания, он каким-то магическим путем, исполнитель желания чрезвычайно привязан к главному герою. А главный герой, он в начале своей судьбы, и жизненного опыта у него нет такого, и родителей у него как бы нет, и он круглый сирота, и это он не умеет, и то он не умеет. Вот, и может даже он не круглый сирота, или он становится этим круглым сиротой становится, да. И вот появляется конек-горбунок, или появляется кот, которому почему-то нужны сапоги, но эта вот деталь была чрезвычайно важна. Или появляется серый волк, но Иван-царевич, он почему-то царевич, да, хотя он не должен быть. Если он царевич, он и так может желания свои поисполнять. То есть появляется вот что-то такое, какой-то животный образ. Этот животный образ, он чем-то похож на шаманские тотемы, которые были и даже сейчас есть у любого африканского племени. И всем известно, что если тотем племени крокодил, то все дети с самого малолетства, они купаются в речке с крокодилами, и крокодилы их не трогают. И эту магическую часть, очень интересную, описал Киплинг в книге «Джунгли» или мультфильм «Маугли», который был на русском языке. Мы с тобой одной крови, ты и я. И вот появляется какая-то такая интересная связь, когда животные признают вот эту вот личность и не обижают этого человека, его не трогают. То есть тотем такой, родовой, от какого-то животного. Если вы почитаете «Конек-горбунок», совершенно замечательная жизненная сказка, как там, за горами, за долами, за широкими морями, ни на небе, на земле жил старик в одном селе, у старинушки 3 сына, старший умный был детина, средний был и так и сяк, младший вовсе был дурак. Братья сеяли пшеницу и возили в град-столицу. Знать, столица-то была недалече от села. Там пшеницу продавали, деньги счетом выручали и с набитой суммой возвращались домой. То есть никакого рэкета, продали, все хорошо, никто деньги не отбирает по дороге. Ну, и вот так начинается про конька-горбунка. Да. Сказка про серого волка, вы знаете, что там получалось? Серый волк, как представитель капсулы, и конек-горбунок то же самое. И, естественно, капсула, как и в Метерлинке обручение, капсула ведет главного героя к замужеству, к женитьбе. То есть герой должен встретить женщину своей мечты, свою принцессу, свою королеву, о которой он мечтает и готов с ней прожить все, вот, и бросить всю свою судьбу к ее ногам. Примерно так. И это же самая сказка про Ивана-царевича и серого волка. И серый волк выполняет роль такого родового тотема, да. И конек-горбунок то же самое. Ну и то же самое кот в сапогах. Когда ни мельница
не досталось, ни осел не достался, потому что это были ответственные такие. Мельница, ответственная работа, осел, тоже нужно за ним ухаживать. Ну, а вот этому ребенку, который достался кот, ну и братья подумали и сказали: иди отсюда, ты отцу был нужен, а нам нет. Поэтому мы тебя никак не хотим вообще. Вы понимаете, суть сказки какая? Крутая. То есть этот ребенок, которому достался кот в сапогах, его старшие братья не хотели даже покормить, пока он подрастет. Они просто его на дорогу выкинули и все. Такая очень интересная такая сказка. Мы говорим: Золушка, какие вредные, как бы у нее две сестры попались, потому что отец женился неудачно. Но, тем не менее, такой сюжет Золушки, когда отец женится неудачно, и там еще другие дети от тех браков, оно всегда сплошь и рядом. Очень редко, когда кто-то, понимая сюжет этой сказки, старается относиться как-то к детям от другого брака. Ну, типичная ситуация, да? Вот у нас сказка «Кот в сапогах». Это тоже как бы тотем вот такой. Это его капсула. Кто с ним остался, с этим мальчиком? Казалось бы, взрослый кот должен был тоже его бросить, он бы сам нашел пропитание быстрее, чем с этим мальчиком, но получается, вот кот остается с этим малышом. И кот берет на себя ответственность за судьбу этого мальчика, и сказка «Кот в сапогах». То же самое серый волк и то же самое конек-горбунок. Я вообще к чему? К тому, что есть исполнитель желаний. Но если смотреть длинные гримуары какие-то там старые, то человек, он общался с какой-то силой, там были 4 изначальных демона, условно говоря. Но это путь такой, то есть и заклинание, одно из заклинаний начиналось так: силою данную мне от Вельзевула, или там Драмиурга, или... Их было 4 главных мага. Но чтобы эта фраза не повисла в воздухе просто так, нужно было же эту силу получить. И дальше человек выстраивает, обращаясь к этой силе абстрактной. Это значит, что он сидел там на эту силу, медитировал, сливался с ней, и в конце концов, вот как в шавасане, вы пробуете, все идет по аналогиям. И в какой-то момент вам шавасана пропускает вас в астрал, насыщает ваши чакры, тут же выкидывает. Вот силою, данную мне шавасаны, это примерно то же самое. Вопрос только в количестве и качестве полученной энергии. Но технология идет та же самая, описанная в йога-сутре Патанджали, когда человек сливается своим сознанием с каким-то объектом. И это слияние может быть, адепт получает силу, не проходя мир. Это тоже никогда никто не рассказывал вам. Никогда и никто. Мир, когда адепт проходит, он получает какой-то опыт и понимание вот этого уровня, а силу он получает, когда что? Когда получает адепт силу? От кого? Проходя второй мир. Или проходя третий мир. От кого адепт получает силу? Адепт получает силу, когда он умудряется слиться с абсолютом. Поэтому в книге «Йога обратной спирали» там постоянные трудности при слиянии с абсолютом, потому что никто не хочет делиться своей силой с каким-то, дураком. Потому что это все равно, что у вас есть счет какой-то денежный,
И вы вдруг записываете к этому счету своего бедного родственника и говорите, только в крайнем случае. Сначала он как бы действительно держит вашу пластиковую карту, потом у него кончились деньги, он пошел, хлебца себе купил, у вас тут же телефон дзынькнул, вы посмотрели, он купил себе хлебца. Ну, молодец. Ладно, сейчас посмотрим, если опять будет жрать покупать, значит, плохо совсем. Да, он опять через день купил себе что-то поесть, недорогое. А потом он с кем-то переговорил, с какой-то женщиной. Она ему сказала, ты что ты скромничаешь? Пошли в ресторан. И вот дальше она перекусила все, что она заказала, замечательно откушала. Потом она говорит, мне в туалет, тихонечко выбежала и смотрит, как тот будет расплачиваться. А карточка прошла, деньги прошли. Она говорит, о, я тебя как раз тут жду, все хорошо. Ну вот теперь мы с тобой заживем. Она-то понимает, что эта карточка не безразмерная, и хозяин когда-то ее заблокирует. Но она пытается приобщиться к волшебной силе. Так всегда бывает, когда кто-то много болтает и использует свой язык не по назначению. То есть, я хочу вам сказать, что родовая капсула может исполнять ваши желания, особенно когда? В каком случае родовая капсула будет согласна выполнить ваше желание? Только в одном случае. Никакие учебные цели не проходят. Ребята, родовая капсула выполняет ваше желание только тогда, когда ваше желание совпадает с тем, что от вас нужно родовой капсуле. Вот это единственный путь. Если вы правильно подадите блюдо для капсулы, тогда и желание может быть исполнено. Для того, чтобы с этим разобраться, опять перечитайте «Серый волк», почитайте «Кот в сапогах», как сюжет развивается. Любая сказка, в которой желание начинает, вы должны увидеть, как желание появляется или потребность какая-то появляется. И вот как этот мальчик, которому кот достался, вот каким образом эмоция мальчика сделала решение такое, что кот с ним заговорил, сказал, что ему нужны сапоги, и вот дальше все пошло. Каким образом появился конек-горбунок в сказке у Ершова. Каким образом серый волк появился, или щука, которую он зачерпнул ведром. Или золотая рыбка. Как это все вот. Пушкин несколько раз обращался к сюжету, который можно назвать «Воровство невесты», поэтому «Кавказская пленница» тут абсолютно не нова в своем сюжете. То есть Людмилу украли, какой-то Черномор. То есть Черномор, это же тоже... Ну, Черное море, кто живет на Черном море, да? То есть, как раз про это. То же самое. Ну, и украли же еще мертвую царевну в сказке о мертвой царевне и 7 богатырях. То же самое. То есть, воровство невесты, это был пунктик Пушкину, это будоражило воображение. Воровство невесты. Дальше мы посмотрим несколько очень интересных парочку сюжетов. Я хотел вам сказать в промежутке в таком, что главное, понимаете, бывает у человека не получается, а потом как пошла движуха. Поэтому, если вы уже начинаете видеть, что движуха пошла, а движуха начинает идти, когда вы одно утро позанимались, закинули желание,
второе утро, другая техника, попробовали, записали, закинули. Третье утро, третья технология, закинули желание. Четвертое утро, ну нет у вас ничего. Вы немножко изменили желание, попробовали другое упражнение, закинули опять. И в какой-то момент, когда вы ежедневно практикуете, это превращается в рутину, это все равно, что у вас вы тренируетесь там, ну, кидать ножичек в дерево, или у вас есть клюшка для гольфа, вы этот мячик пытаетесь в лунку забить, или мяч баскетбольный в корзину. То есть каждый раз тренировка, один день, второй, третий, десятый, лучше получается. И вот в какой-то момент вы только начали что-то загадывать, а тут движуха пошла, телефон зазвонил, соседи что-то уронили. Вот это означает, если по третьей книге смотреть методы пробивания реальности, это как раз оно. Третья книга о тех же самых желаниях, только я давал предисловие немножко не такое, но книга «Методы пробивания реальности» именно об этом, когда вы пытаетесь из матрицы что-то получить. Я хочу еще разобрать одну интересную такую движуху, которую описывали Стругацкие. Роман назывался «Пикник на обочине». Тарковский назвал это «Сталкером». Когда сталкер водит людей в зону, вы читаете, знаете, о чем это. И там был такой золотой шар. И путь к этому золотому шару был достаточно труден. Самое страшное была мясорубка, и в эту мясорубку нужно было кого-то кинуть в жертву, и тогда попасть в эту комнату. И вот главный герой, вот этот сталкер, он попадает вот в эту комнату, а сказать-то ему нечего, и он как бы пытается свою жизнь, и он хотел там что-то, а в итоге пошло все не так, как он хотел. Ну, почитайте «Пикник на обочине» или посмотрите кино «Сталкер». Ну, кино довольно-таки депрессивное, потому как они попытались показать, что когда у вас старик Хоттабыч может быть разным, то есть чаще всего вот эта ситха, сверхспособность, она как какое-то уродство такое. И не все признают за счастье, когда у вас вот такая вот есть сверхспособность. Далее, что еще я вам приготовил тут? Я попытался по-разному сформировать. Сейчас мы перейдем к фильму 31 июня, а я рыцарю другу вручу меч и кольчугу, да? Ну, немножечко пару секунд юмора, да? От страсти автор неизвестен, не нашел я, кто автор. От страсти у мужчины кровь бурлила. И женщина с улыбкой на устах сказала, что себя бы разрешила поцеловать, но только в 2 местах. О, мужики, какая простота! Он к женщине подвинулся поближе и попросил скорее назвать места. Она сказала: в Риме и в Париже. Да. Великолепный автор. Если вы посмотрите этот текст, там есть вариации, там есть разные ответы, то есть народ изощряется совершенно шикарно. Но что в этом стихотворении нужно видеть? В этом стихотворении нужно видеть, что женщина ищет себе посредника, который свезет ее в Рим и Париж, да, и за это он получит то, о чем он мечтает, последовательно и не сразу. Вот. И она его как бы проверяет с одной стороны, а с другой стороны она просто объясняет цену своего поцелуя, и как бы если он вот не готов
платить такую цену, то и нечего как бы на чужой каравай рот не разевать. Теперь мы, зная такое стихотворение, переходим к Сэму Пенти, 31 июня, Великий Присли, ну и Великий Мах Этуш. Да. Принцесса Мелисента, которая также в йога-обратной спирали, она тоже существует, только это другая Мелисента, и там одна буква другая, а может даже две. Вот, смотря как вы читали внимательно. И вот Сэм Пенти, он не видит прекрасную даму, для которой нужно сделать рекламу чулков. Но не видит он эту прекрасную даму. И он должен этот образ увидеть, тогда он ее сможет нарисовать, и вот тогда чулки для прекрасной дамы обязательно продадутся. И вот в этом суть рекламы, потому что вся суть рекламы, как написал еще гениальный Виктор Пелевин, Generation P, мы рекламируем не товар, а мы рекламируем человеческое счастье, которое получит тот, кто купит этот наш товар. То есть мы предлагаем счастье, которое в принципе купить невозможно, но человек покупает иллюзию счастья, приобретая наш товар. Именно поэтому мы пятый мир начали вот с этой категории счастья. И все объяснения, которые вы уже получили, они как раз к этому и относятся. И поэтому то, что написал Пелевин, и я как раз тогда пятый мир этот проходил, и это была полная фантастика, такая корреляция, оно все щелкнуло и кликнуло, и я как бы понимал, что вся магия обычная, и все вот эти миры, они должны проявляться во всей этой мудрости, которая есть вокруг, просто мы это не замечаем, и нужно увидеть. Ну, как писал кто там, Паустовский, Пришвин, здесь нужно увидеть Тютчев, здесь нужно всмотреться, чтоб ясной любовью наполнилось сердце. Это вот наполнилось сердце, пока вы не увидите энергию пятого мира, ничего у вас не наполнится. Сколько ни говори слово «счастье», сколько ни говори «сахар», на языке слаще не станет. Но когда вы вспоминаете, как сахар был на языке, у вас появляется физиологическая реакция и изменяется ситуация внутри с вашим фоном, то есть может появиться вполне какая-то реакция физиологическая. Так вот, да, эта пандемия не кончится никогда. 31 июня Сэм Пенти, он мечтал увидеть прекрасную даму. Представляете, сколько энергии он фуганул вот в это, чтобы ее увидеть? А дальше получается, принцесса Мелисента, она искала себе мужа, и ей отец все время заказывал разных женихов. Она их проверяла на боеспособность. И не было в Пирадоре в XII веке никого подходящего. Но у нее была брошь Мерлина. Брошь Мерлина это и был вот тот артефакт, вокруг которого все и крутилось. Поэтому зачем я говорю про этот фильм 31 июня? Когда-то одна девушка написала в комментариях: у вас на каждое слово своя статуэточка. Ну, конечно, у меня на каждое слово своя статуэточка, потому что все эти статуэточки, они собирают, я в них закладываю определенную энергию. Кроме того, на каждой статуэточке там где-то прилеплены, там висят разные колечки, которые предполагается надевать на разные случаи жизни, когда чего-то где-то не хватает. И нужно как бы заякориться
чтобы не улететь в заоблачные выси, а остаться как раз вот тут. И поэтому у меня дома полно всяких колечек, там, щеточек, палочек, которые собирают вот эту вот энергию. Ну, как это все в бытовом варианте? В бытовом варианте, если у девочки всего лишь одно колечко, ну, знаете анекдот про одно колечко, да? То она его лелеет и все время его трет, натирает, чтобы оно блестело, и она вкладывает постоянно в это единственное колечко всю свою энергию. А если это колечко подарено, это символ ее жениха. Вот. И когда он вдруг ей изменил, она снимает кольцо и бросает его куда-то. То есть она не хочет больше себя ассоциировать с этим кольцом и быть привязанной к этому кольцу. Про колечко, да? Ну, какая-то девушка долго собирала, купила себе малюсенькое колечко с малюсеньким бриллиантиком, одела себе на самый маленький пальчик, потому что оно было маленькое. Ну и ей не перед кем похвастаться, и она, ну, не знает уже, что делать, ну, некому колечко показать, ну, так хочется показать. И она в булочную заходит, думает, ну, тут продавщица, вот, и она так этим пальчиком с колечком говорит: девушка, а эта булочка свежая? Та говорит: да, да. Говорит: а вот и эта булочка свежая? Он говорит: свежая тоже. А та булочка свежая? И в конце концов продавщица поняла, что дело тут не в булочках, а девочка колечком хвастается. Продавщица как бы снимает свои рукавицы, которые там у нее, а у нее все пальцы в бриллиантах, изумрудах, рубинах. Но она же продавщица, вот, и у нее все налеплено, как все лучшее сразу, да, и она так, пальцы перед ней все в кольцах, говорит: девушка, и эти булки свежие, и те свежие, и вон те булки свежие. Ну, вот такой вот анекдот про продавщицу. Про колечко. Кольца, как артефакты, они всегда использовались и всеми всегда применялись, потому что очень удобно носить всегда при себе, например, кольцо 12 месяцев. Ты катись, катись, колечко, на весеннее крылечко, колечко, крылечко. И весь смысл рифмования, в этом же суть рифмоплетства. Потому что когда у вас есть примеры какого-то рифмоплетства, вы начинаете коллекционировать вот эти заклинания. Ты катись, катись, колечко, на весеннее крылечко, по ковру к новогоднему костру. Да? И вот дальше то же самое с лампой Аладдина, там были какие-то стихи. То есть все, что связано вообще с кольцами, всегда идет через вот какой-то такой стих. И все заклинания, они тоже рифмовались. В этом был смысл, потому что вот в этом рифмоплетстве складывалась энергия. А энергия, она в основном начиналась из мук творчества, которые формировали вот это вот заклинание. И заклинание должно было поразить воображение, во-первых, самого, кто читает это. То есть мы с вами говорим о посредниках. Мы с вами говорим о посредниках выполнения вашего желания. Когда вы создаете какое-то рифмоплетство, можно как бы пол помыть, тяп-ляп, и оставить полно грязи. Называется, хозяйки называют размыть грязь, да? Развести грязь. Ну, попробуйте, вот сейчас зима, попробуйте свою машину помыть, возьмите ведро, тряпку, попробуйте помыть, и когда нет у вас много проточной воды, и вот одним ведром и одной тряпкой, это очень хлопотно и такой дурацкий труд совершенно, потому что в основном вы разводите именно грязь. То же самое и с рифмоплетством.
Потому что, когда вы мало стихов читали, вам очень трудно родить, чтобы это была рифма какая-то. А с ритмом еще труднее. А потом, оказывается, мысли нет в этих стихах, вы просто что-то зарифмовали. Я поэт, зовусь Незнайка, от меня вам балалайка. То есть, ну тут хоть какой-то есть смысл. А бывает, что многие стихотворения смысла нет вообще, потому что человек не понимает, как строится этот домик, который называется стихотворение, что там, зачем должно цепляться, заводиться. Так вот, магическое рифмоплетство, когда вы делаете стихотворение, у вас первое должен быть ритм. Янг, хорей, амфибрахий, там смотрите, что, какой стиль. Это первое. Второе, должна быть рифма. Вы можете много рифм делать. Для этого почитайте какие-то выдающиеся литературные произведения. То есть, вы можете создавать какое-то четверостишье, где вначале вы обращаетесь к какой-то стихии. Мы с вами проговаривали сегодня силу, данную мне от Вельзевула. Но чтобы эту силу получить, нужно полжизни потратить, медитируя на этого Вельзевула, не говоря уже о том, что сейчас этой сущности мало кто поклоняется. Ну и повелитель мух, как бы, конечно, мухи эгрегор, вопросов нет. Но как бы многие эгрегора сейчас значительно ослаблены. Хорошо. Цель этого лекционного материала была собрать для вас априорную какую-то информацию и заставить вас над ней подумать. Спасибо вам большое, счастья вам!